Привет, друзья! Военкор и ФАН узнали у ЧВК «Вагнер» реальную обстановку на некоторых участках фронта. По словам солдат, не стоит ждать легких боев на Украине. Не стоит недооценивать противника. Отдельные части украинской армии, с которыми они столкнулись, подготовлены хорошо. Несмотря на это, солдатам «Вагнер» удается наступать, даже когда численность украинских войск в 2-3 раза больше. В данный момент мы с вами находимся в населенном пункте Николаевка. Этот населенный пункт не так давно был взят нами штурмом. Противник был выбит отсюда. Также в данный момент к северу отсюда село Отрадовка, которое также совсем недавно было взято нашими подразделениями штурмом. Также противник был выбит. Бои идут тяжелые. Парням приходится штурмовать позиции противника под артиллерийским огнем. Бывает, ползут 50 метров по 3 часа. Особенностью этой войны является активное применение артиллерии. То есть 90% потерь с обеих сторон. Я не буду этого скрывать, потери у нас также серьезные, хотя у противника они намного больше, то есть 2-3 раза. Мы действуем в численном меньшинстве. То есть если говорить про штурм другим взводом села Отрадовки, на момент штурма в селе находилась рота противника численностью 120 человек. Село было взято штурмом численностью взводов 40 человек. Война современная, используется много различных технологий, вплоть до таких, о которых никогда не подумаешь. Используются охотничьи приспособления, различные фотоловушки для выявления нас противником. И, естественно, мы тоже выявляем противника различными способами. Сейчас штурма — это не только штурма, но и разведка войска. В первую очередь разведка, потому что война артиллерийская. Противник хитрый, прячется, меняет огневые точки, приходится каждый раз искать. То есть и в день меняет по 2-3 позиции. Противник за 8 лет позиционной войны на Донбассе отлично усвоил все уроки войны артиллерии. Они постоянно меняют огневые позиции, постоянно ведут работу по огневым позициям нашей артиллерии. То есть идет такое артиллерийское противоборство с переменным успехом. Если в первые месяцы на конкретно этом участке нас они сдерживали, образно говоря, мясом, то есть мобилизованными из различных областей, то сейчас в дело вступил кадровый резерв, который все эти месяцы готовился западными инструкторами на полигонах, оснащен современным вооружением и обучен по последнему слову военной мысли. Противник — это не пацаны с улицы, как говорится. Это не просто как мобилизованное мясо. Это именно уже готовые специалисты прибыли. То есть идет уже борьба с специальностями, грубо говоря, так у нас. То есть кто что умеет, тот то и показывает. Как бы так. Цель нашей операции — это захват города Бахмут. И также могу сказать, что в городе Бахмуте нас ждут ожесточенные бои. Противник за все время подготовил там сеть укрепрайонов в городской черте. Он оборудует огневые точки в жилых домах, оборудует позиции для своей артиллерии в спальных районах. Поэтому нас ждут ожесточенные бои также за каждый дом, за каждый подъезд. На Артемовском направлении противник скопил группировку, сосредоточил группировку численностью порядка 30, по разным оценкам, от 30 до 40 тысяч человек. Ядро этой группировки составляет 54-я мотострелковая бригада, конкретно на нашем участке, 93-я мотострелковая бригада. Чуть севернее действует 128-я отдельная горно-штурмовая бригада противника. Конкретно вот это село, Николаевку, обороняло подразделение батальона Айдар на свою голову. Никто из них не выжил. Бои идут за каждый дом, за каждый клочок земли. То есть я бы хотел сказать всем медиаперсонам, которые выдают бравурные заявления на камеру, что легкой прогулки у нас здесь не было, нет и не будет. Враг хорошо обучен, грамотно действует. То есть надо отдать должное его профессионализму. Вот у нас задача идти вперед. Как бы местных жителей мы в любом случае не оставим без защиты. Мы не покидаем свои позиции. Назад мы не идем, идем вперед. Поэтому местные жители могут быть спокойны. Вот. Я как сотрудник группы «Вагнер» отвечаю за свои слова и за всех сотрудников, с которыми идут со мной плечом к плечу. Метр за метром мы их выбиваем с каждого опорного пункта, с каждого дома в деревнях и поселках. Но отступает не так быстро, как некоторые делают заявления. То есть, опять же, я прошу отбросить в сторону все вот эти розовые очки, в которых до сих пор некоторые находятся. Война идет ожесточенная, противник напрягает все свои силы. Соответственно, нам нужно поступать так же.